Здравствуйте! С вами компания «Эко-камин», лидер в производстве дровяных каминов, каминных топок, печей-каминов и изразцовых печей для российского рынка стран СНГ и Европы. Собственное производство с современным импортным оборудованием позволяет поддерживать высокие стандарты качества и производить широкий модельный ряд, а дилерская сеть по всей России и странам СНГ позволяет обеспечить все потребности самых взыскательных клиентов. В этом обзоре мы представляем печь-котел «Деревенька» нашего производства. Термин «печь-котел» подчеркивает, что «Деревенька» не только классическая печь-камин с большой варочной поверхностью для приготовления пищи, но и при подключении мощных теплообменников достойная замена обычному водогрейному дровяному котлу. Габаритный размер. Ширина 540 мм, высота 853 мм, глубина 793 мм, мощность 12 кВт. Топочная камера позволяет использовать пуление длиной 50 см. Ограничитель дров предотвращает выпадение топлива при открытой дверце и его соприкосновение со стеклом. Внутри топочная камера футирована шамотным кирпичом светлого оттенка. Дверца с большим стеклом из термостойкой стеклокерамики немецкого производства обеспечивает шикарный обзор замысловатого узора пламени. Открывание производится вбок. Плотное прилегание дверцы к корпусу и стекла к дверце обеспечивает термостойкий уплотнительный шнур, также сделанный в Германии. В нижней части топочной камеры находится чугунный колосник. В процессе горения зола ссыпается в емкий зольный ящик под колосником. Доступ к зольному ящику осуществляется с фасада печи за дверкой. Продуманная конструкция позволяет быстро удалить золу. Большой зольный ящик удобен тем, что его не приходится очищать часто. Темная высококачественная термостойкая краска бельгийского производства придает печи стильный и интересный вид. Деревенька снабжена системой «Чистое стекло». Предварительно нагретый воздух подается наверх стекла, обдувая его сверху вниз. Между стеклом и зоной горения формируется воздушная завеса, препятствующая образованию сажи. Большая мощность сочетается с высоким КПД благодаря современной системе вторичного дожига, или, как ее еще называют, чистое горение. Подогретый воздух через отверстия, расположенные на задней стенке топочной камеры, подается в верхнюю часть пламени, что обеспечивает уменьшение выброса вредных веществ в атмосферу и экономный расход дров. Деревенька снабжена турбулизатором. Турбулизатор, другое название завихритель, пластина специальной формы, обеспечивающая создание вихрей воздушных потоков внутри дымосборника. Тем самым происходит аэродинамическое увеличение пути прохождения дымовых газов и рост теплоотдачи на конфорки и теплообменники, если последние установлены. Также печь-камин снабжена системой байпас, максимально упрощающей розжиг. Несмотря на вместительную топочную камеру, розжиг происходит легко и просто, как по волшебству. В нижней части на фасаде размещена ручка регулировки подачи первичного воздуха на горение. Через колосниковую решетку воздух подается в топочную камеру. Печь снабжена системой подачи воздуха извне, из соседнего помещения, улицы или подвала. Таким образом, деревенька может работать, не используя воздух каминного зала. Диаметр дымоходного патрубка 150 мм, соответствует наиболее распространенным в России дымоходам. В печи-котле предусмотрено два варианта подключения дымохода – верхнее и заднее. По умолчанию установлен задний вариант подключения. Однако при необходимости патрубок можно переставить, установив вместо дальней конфорки. При этом предыдущее посадочное место закрывается заглушкой, поставляемой в комплекте. Установка верхнего подключения занимает не более получаса. Все необходимые для переустановки детали поставляются в комплекте. Подробное видео монтажа по смене подключения дымохода можно посмотреть на нашем сайте. Сверху печи размещается чугунная варочная поверхность, состоящая из двух частей, с двумя съемными чугунными конфорками, украшенные логотипом «Эко-камин» производства французской компании Invicta. Качество литья и чугуна компании Invicta признано во всем мире. Никаких рытвин, раковин и мелких дефектов. Максимальная надежность и долговечность. Литье осуществляется только во Франции в городе Дончери.
Слева и справа от варочной поверхности и за ней видны отверстия конвекционных каналов. Корпус играет роль конвектора, потоки воздуха, проходя между ним и топкой, эффективно и быстро нагревают помещение. Также благодаря двойным стенкам не происходит излишнего нагрева корпуса, как в случае одностенных печей каминов. Благодаря продуманной конструкции и современной системе управления горением, КПД деревеньки превышает 80%, что гарантирует экономный расход дров ее владельцам. Вес печи 126 кг не требует укрепления пола. Существенное преимущество печи-котла «Деревенька» – возможность установки теплообменника и подключения отопительного контура, создавая тем самым резервную либо основную систему обогрева дома. Опционно можно установить один либо два теплообменника. Каждый теплообменник обеспечивает тепловую мощность 5 кВт. Если площадь отапливаемых помещений невелика, достаточно установить один теплообменник. Два обеспечивают тепловую мощность 10 кВт, что достаточно для обогрева двухэтажного дома. Теплообменник можно как объединить в один контур, так и создать два независимых. 1 кВт тепловой мощности примерно соответствует стандартной 6-секционной батарее, нагретой до 78 градусов. 10 кВт – 10 таких батарей. Теплообменник выполнен из жаростойкой нержавеющей стали. Это позволяет эксплуатировать деревеньку летом без его демонтажа. Достаточно отключить от системы отопления и слить теплоноситель. Монтаж теплообменника максимально упрощен и может быть выполнен своими силами. Монтаж занимает около получаса-часа. Подробную видеоинструкцию по монтажу теплообменника можно посмотреть и скачать на сайте. После монтажа теплообменников они подключаются к отопительному контуру. Соединение контура обогрева дома с теплообменниками должно быть стальное, без пластика и резины, как подсоединяются нагревательные котлы. Обусловлено высокой тепловой нагрузкой из-за близости топочной камеры и дымохода. Монтаж теплообменника и подключение их к системе отопления занимают менее часа, разумеется, если все подготовлено. Работу деревеньки продемонстрируем на нашем тестовом стенде. Стенд моделирует систему отопления двухэтажного дома. 5 6-секционных батарей на первом уровне и 5 точно таких же на втором. Каждый уровень соответствует этажу. Стандартные биметаллические радиаторы мощностью 1000 Вт каждый. Трубы полипропиленовые, армированные 25 мм. Циркуляционный насос. Предохранительный клапан. Расширительный бак с манометром. Термометр. Температуру будем измерять с обратки. Обратка – это часть трубопровода контура отопления, осуществляющая передачу охлажденного теплоносителя после его прохождения через подключенные радиаторы в теплообменник для дальнейшего нагрева. Система залива и слива с шаровыми кранами. Температуру с батарей измеряем инфракрасным термометром. Мы на стенде в качестве теплоносителя используем воду. Если дом зимой промерзает, надо заливать специальный незамерзающий теплоноситель. Запускаем насос и растапливаем печь. Растопка не занимает много времени благодаря байпас. Засекаем время. Деревенька не только источник отопления с высоким КПД, экономящим дрова владельца, но и инструмент приготовления пищи. Ставим на одну конфорку сковородку с мясом, на вторую чайник. Благодаря встроенному турбулизатору именно на конфорках зона максимального съема тепла. Одно удовольствие, как в старые времена, использовать природный живой огонь для подогрева либо приготовления пищи. Вскипятить чайник, приготовить яичницу, пожарить стейк, отварить пельмени и многое другое. Прошло 45 минут с момента розжига. Смотрим температуру с обратки – 80 градусов. На батареях второго этажа – 79 градусов. Теперь переводим печь в режим длительного горения. Насос переводим на минимальную скорость. Засекаем время. Прошло 1,5 часа. Температура с обратки – 50 градусов. Режим длительного горения экономит расход дров владельцам. Водяной контур печи – это: первое. Отопление осуществляется самым доступным и экологически чистым топливом – дровами. Второе. Легко и быстро подключается к системе отопления.
Третье. Основной или резервный источник отопления дома. Четвертое. Подходит для обогрева одно- и двухэтажного дома. Преимущества деревеньки перед стандартным нагревательным дровяным котлом. Первое. Устанавливается в жилом помещении, а не в подвале. Второе. Большая чугунная варочная поверхность с двумя съемными конфорками. Отличный инструмент приготовления пищи. Третье. Стеклянная дверца открывает чарующий вид на огонь. Деревенька не только обогреет, но и создаст неповторимую атмосферу душевного тепла и уюта в доме. Подведем итоги. Печь-котел деревенька. Надежно. Мы вложили в нее наш 20-летний опыт, самые современные технологии каминостроения и используем в производстве только высококачественные материалы и комплектующие. Накормит. Одно удовольствие приготовить пищу на живом огне и двух чугунных конфорках от ведущего мирового производителя. Обогреет. Встроенные конвекторы быстро нагреют помещение. Подключение одного либо двух теплообменников позволит создать основную или резервную систему равномерного обогрева как одноэтажного, так и двухэтажного дома. Создаст уют. Завораживающая и всегда неповторимая игра огня никого не оставляет равнодушным. Сэкономит. Применение современных систем управления огнем обеспечивает высокий КПД, а значит, на владельца будет работать каждое полено от и до. Великолепная пятерка преимуществ. Плюс естественная простота в установке и эксплуатации. Никакой необходимости в дорогостоящем монтаже или сборке. В минимальной комплектации только подсоединить к дымоходу. В максимальной – несложное подключение к системе обогрева дома. Заботливая печь-котел деревенька украсит, согреет и накормит.